Здравствуйте, друзья, с вами Михаил, компания «Море печей». Сегодня еду в Приозерск, позвонил новый заказчик, хочет заменить уже смонтированный камин заводского изготовления на теплоемкий камин из кирпича или талькомагнезита. Так как с его слов, сколько бы камин ни работал по времени, облицовка не нагревается. На первом этаже всегда холодно, а на втором этаже наоборот, очень жарко. По пути на объект вспомнил, что в поселке Громово полгода назад мы установили банную печь и печь-камин в комнате отдыха. В общем, решил заехать и посмотреть. Обычно стараюсь это делать, когда вся отделка уже закончена и интерьер предстает в завершенном виде. Здесь же работы пока в разгаре, поэтому не обессудьте. Друзья, всю обстановку в бане я не буду показывать. Ведутся работы, повсюду материалы, инструменты. Поэтому это неинтересно. Остановлюсь на конкретике. Вот так выглядит вход в парилку. Дверь пока не установлена. На полу уложена плитка. Стены зашиты вагонкой, наверное, липа или осина. Построены полки. Смонтировано освещение. Мне все нравится. Вполне уютная парная получилась. Вот и наша печь. Это чугунная печь Гефест в облицовке из талькохлорита. Модель облицовки называется «Русский пар». Слева от печи установлен керамический дымоход «Шидель». Печь к нему подключается сбоку, так что трубы подключения мы не видим. В дымоход смонтирован шибер. Вот так он выглядит. Это стандартное заводское решение, мы ничего не придумывали. В верхней крышке облицовки видим отверстие. Это ошибка производителя. Заказывали облицовку с боковым подключением, а получили с верхним. Можно было и заменить, но сложно и долго. В итоге нашли решение и изготовили заглушку из такого же камня. Сейчас ее куда-то убрали, но она есть и выглядит как родная. Стену за печью и дымоход облицевали полосками плитки из талькохлорита рваный камень. Это стандартное решение, но при желании можно использовать любую другую. Пока шла отделка, все здесь покрылось толстым слоем строительной пыли, и печь в том числе, как снаружи, так и внутри. Предупрежу заказчика, чтобы перед вводом печи в эксплуатацию обязательно извлекли и помыли камни. Иначе при нагреве камней пыль начнет пригорать со всеми вытекающими последствиями. Кстати, когда мы устанавливали печь, нам ничего не мешало. Не было ни полов, ни потолка, ни обшивки стен, только сруб с кровлей. Это оптимальный вариант для выполнения печных работ. Сначала печь, потом отделка, а не наоборот. Не зря говорят, что пляшут от печки. А вот так выглядит портал в комнате отдыха. Сложен из лицевого красного кирпича. Ничего сверхъестественного, стандартный портал. Постараюсь через некоторое время заехать еще раз. Портал нужно будет покрыть лаком. Заодно узнаем мнение заказчика о работе печи, качестве пара, доволен ли облицовкой из талькохлорита. В бане есть еще одно помещение. Изначально оно планировалось под гараж, но потом все изменилось, и вместо гаража появилась жилая комната. Здесь мы установили чугунную печь-камин Изотто. Сделана она в Италии, изготовитель компания Нордика. Печь мне хорошо известна, приходилось мне такие своими руками устанавливать неоднократно за 20 лет печного стажа. Печь более чем достойная, правда, к бюджетным ее не отнесешь. За печкой выполнили противопожарную перегородку из кирпича ручной формовки. Кирпич имеет название Энгельс Ладога. Уложили кирпичи на цветной раствор. Получилось вполне гармонично. Мне нравится. Дымоход «Сэндвич» покрашен нами в черный цвет. С печью выглядит единым целым. Как видим, здесь тоже все в пыли. Видимо, шлифуют дерево. Надеюсь, что чистота в итоге победит и итоговый вид улучшится. На этом, пожалуй, на сегодня закончу. Поеду дальше в Приозерск, смотреть, что и как можно сделать с камином. Всем спасибо за просмотр, до новых встреч, всего вам хорошего, пока.